А он лежал среди ягнят, не на шелках лежал, на сене. Впервые тряпочный наряд, впервые дрожь в нежнейшем теле. Впервые полной грудью вдох смешались запахи въедино. Трава, сырые доски, мох, воск от свечей, навоз, овчина. И молоко. Младенца крик в ту ночь пронзал собою вечность. Сын Божий к матери приник, приобретая человечность. В своей беспомощной плоти, приближивших себя к творению, он мир увидел изнутри и в то же время стал мишенью. Вся тьма движения пришла, когда в сарае тому Богом любовь на землю снизошла, сбылось и сказанное Богом. Ликуют, рубили небеса, но мать с тревогой душевной могла ли понять, кому в глаза она тогда смотрела в первый? Осознавала ли до конца, кого дыханием согревала, что сына самого Творца руками к сердцу прижимала? Была ли вера и покоя, когда уставшая с дороги, стучась гостиница сквозь боль, ждал от Господа под ноги? Могла ли знать той суете, неустройстве этой ночи, что Бог присущий простоте на ясный взгляд сосредоточил? О, чудный вечер Рождества такой, не странный. Родился царь без торжества, пришел спаситель долгожданный. Не на коне и не с мечом, на властелина не похоже. Таким естественным путем явился людям Агнец Божий. Никто предположить не мог, что тот, кто был обещан свыше, омоет столько грязных ног, пойдет к отверженным на нище. Что он простит блудниц воров, обнимет даже прокаженных, и много непонятных слов он скажет толпам удивленных. Что он решит место дворца и драгоценного убранства, избрать иголку от венца и ничто вместо богатства. Что он, смирившись до крови, для каждого найдет ответы, и на запястья свои он примет гвозди, не браслеты. Но тогда ручонки те жмали крупную солому и засыпали в темноте. Бог привыкал к путю земному. Все впереди, и боль, и смех. Он в наших обих пройдется, но и в душе светом и зальется. Недолго будет жизнь среди нас, но что задумал, все успеет. Он нас поймет, он даст нам шанс, он ход истории изменит. Отныне будет мир другим, и вера наша не напрасна. Кто твердо следует за ним, над теми смерть уже не властна.